Стучит мотор. Что произошло, не знаю. Ехал, не газовал, нигде ничего. Остановился, начал постукивать. То ли компенсатор, то ли что похуже. Машина Golf 2, 1.6 мотор. Стучит вот где-то здесь, в районе первой свечи. Не пойму я газом. Тук-тук-тук-тук-тук. Это не пойму я, похоже, распредвал. Может он, или это компенсатор так стучит. Подскажите, кто может. Вот оно и вся причина, которая была стука. Ролик разваленный, шарики не видно. Шарики скатились вниз все, и он стучал. Стучит как зараза, болтается и гремит. Поставил новый, аж подклинивает. Поставил новый, и все работает.